Под словом художник, в общем-то, в народе больше подразумевается человек, который пишет картины. И тут надо все время пояснять, что ты делаешь, почему ты себя называешь художником, и почему ты не рисуешь картину, но ты при этом художник. То есть очень сложная конструкция всегда дополнительная к этому слову подразумевается, и не очень удобная для разговора. Тут имеется в виду искусство как умная деятельность по отношению, когда человек делает, я не знаю, искусство управления кораблем, искусство, не знаю, чего угодно. А есть искусство, изобразительное искусство. Я тут имел в виду как раз в этом интервью, видимо, именно изобразительное искусство. Это тоже было сказано в контексте определенной выставки. Я делал такой проект «Измерительные системы», где я как раз размышлял о том, что изобразительное искусство, оно делало всегда такую некую альтернативную реальность, новую реальность. Вот как картина, как окно в новый мир. Можно разделить разные направления в современном искусстве. Одно из направлений такое, да, что это такой вот вид науки, но не экспериментальной науки, где у тебя есть, например, эксперимент, который должен быть повторен в других любых лабораториях с теми же условиями, там то же самое получится. А вот такая наука, которая занимается искусством, она немножко по-другому устроена. Тут твой эксперимент, он только у тебя получится. Вот, он только при том условии, что ты его сделал, и ты сделал какое-то открытие. Но мне, во всяком случае, важно именно результат, а не работа с вопросом, как вот часто кто-то говорит, привлекаю внимание к проблеме такой-то, там, я хочу, чтобы все подумали об этом, но мне совершенно этого не надо, я хочу именно получить результат. Мне не хочется, чтобы кто-то там, не знаю, начал смотреть на эту проблему глобально, как и я. Нет, ну это как любая вещь, каждый в меру своего развития его по-разному понимает. Есть вещи специально созданные многоуровнево, что там ребенок смотрит на какую-то прикольную штуку, а более изощренный зритель может там увидеть какие-то сложные смыслы. И если ты закладываешь эти смыслы туда специально, то это неплохо. А если их там нету, но кто-то, может быть, и найдет все равно в любой непонятной куче. Изощренный зритель что-то увидит, а какой-то ребенок или военный увидит свои там смыслы. Я думаю, что тут нет каких-то недоступных вещей. Было бы классно такое сделать произведение искусства, которое человек, чье сознание это не воспринимает, не увидит вообще его, что его нету. Хотя, кстати, такое бывает. Мне такое бывало, что есть такие вещи, которые люди не считывают как произведение искусства, если оно не в музее стоит. У меня такая есть теория билета, что когда человек идет на выставку, он, даже если не покупая билет, он как бы условно, мысленно имеет этот билет на выставку, он приходит уже в состоянии зрителя. И он такой: я зритель, пришел на выставку, и все, что мне тут покажут, это искусство. А все, что ты встретишь где-то на улице, очень сложно вычленить, что является произведением искусства, что не является. Чем больше серьезности, в моем, во всяком случае, в моих опытах, чем больше серьезности в чем-то, тем как-то тупее получается работа. То есть, чем ты хочешь делать как-то умнее и серьезнее, чем наоборот тупее получается. Поэтому ирония в этом смысле такой очень важный инструмент. Опять же, зависит от художника, кому как. То есть я всегда завидую, кстати, таким художникам, которые с очень маленьким количеством форм и тем работают, и они прямо вот нашли для себя вот эту вот какую-то штуковину, они ее все время делают, и с небольшими вариациями ему интересно. Она так все у них на разные лады как-то видоизменяется, но все время она такая вот узнаваемая, ты прям видишь, что это вот сразу как символ этого художника. Лично я не могу работать с одним материалом, с одной формой там какой-то подобной. Я скорее работаю, наверное, с небольшим количеством тем, там сюжет, глобально тем,
Ну, не сюжетов, а именно тем. Все вот эти вот, не знаю, арт-школы очень сильно загружают студентов предыдущими этими философскими всеми системами каких-то там уже умерших старых философов, каких-нибудь французских, там горой каких-то примеров хорошего искусства. И все это таким грузом так вот нахлынывает на этого человека, и он потом должен делать что-то новое. Ну, не знаю, может быть, как можно, конечно, так поверхностно узнать, что такое было. Но, может быть, и не нужно настолько глубоко все это изучать, чтобы делать свое новое искусство. Что, как бы, может быть, вот как осьминоги не учат своих детей ничему, а каждый вот новый осьминог, он заново учится, как бы открывает мир и всему учится сам по себе, его никто не учит. Вот. Но это большая проблема осьминогов, они бы, если бы друг друга учили, они бы, конечно, уже достигли каких-то невероятных цивилизационных высот. Не знаю, может быть, и с искусством, может быть, это было бы и неплохо тоже так делать. Ну, афинская школа, которая сейчас в Туле экспонируется, это уже третья, по сути, афинская школа. И первый проект афинской школы — это такая была мистификация о том, что вот есть в каком-то маленьком городке, как раз в Тульской области, такая вот школа, которая говорит, что это все та же самая афинская школа, которая все еще не закрылась, и до сих пор она вот существует и продолжает какие-то традиции, которых уже по сути нету. То есть все уже настолько сильно изменилось и там, не знаю, дичало, лишилось каких-то античности. Это уже совершенно другая школа с другими абсолютно системами обучения, но она вроде бы как бы афинская. Вот. Ну, афинского не только название, афинская школа. И как раз там вот система образования в этой школе была, вот, про которую я сейчас говорил, что как бы мы изучаем мир, как будто бы до нас никто его не изучал. Как бы вот. Система того, что ты узнаешь что-то как бы без других, без помощи других, вот ты один, вот этот мир, вот ты пытаешься его понять. Это же и есть система, тебе не нужны другие по этой системе, то есть ты в изоляции находишься, и это тебе не мешает, тебе не нужны для этого какие-то сопутствующие с тобой, которые где-то в другом месте что-то делают, ты должен с ними связываться, переговариваться. Вот по этой системе, в принципе, наверное, можно существовать. Но мне бы не хотелось лично мне в изоляции находиться в полной. Конечно, хочется какой-то диалог иметь с соседями, смотреть, кто что делает. Я вот этим маркером, который смывается с доски, нарисовал, чтобы потом смыть, потом еще что-нибудь нарисовать. Потом подумал, что вроде какая-то интересная картинка получилась, и решил засушить. Она вроде сейчас уже не стирается. Вот, это книги афинской школы. Я когда уже делал афинскую школу номер 3, я там добавил туда библиотеку учеников этих афинской школы. Вот, и там такие большие неоткрывающиеся книги, которые так назывались, там, где я, как все устроено. Ну и вот это изобретение, это был слухоскоп, то есть это ведро, обычное такое пластиковое, и натянут полиэтиленовый пакет сюда. Ну, он сейчас уже не очень хорошо натянут, но когда в момент создания он должен быть идеально гладкий. И сюда крепится медицинский стетоскоп. Вот, и можно слушать окружающую природу. И он работает, мне сейчас плохо слышно себя, и он работает как усилитель высоких частот. То есть когда все это было новое еще, это уже старенький, надо полиэтилен заменить, было слышно, как вот жучок там ползет по дереву, он так вот немножко скоблит лапами.
Или там весной, как почки ночью хрустят и так распускаются. И такие вот все вот эти острые звуки, они прям очень хорошо становятся слышны. Это еще недоделанный экспонат, поэтому я покажу, не знаю, можно ли показывать что-то недоделанное. Вот это реки. Вот это вот река, которая прямо сделана с карты реки. Вот это, например, река Вычегда. Вот это река Иордан. Вот есть река Нил. Ну и разные такие знаменитые реки, или чем-то для меня были интересные. И я, в общем, хочу сделать такой речной бар. То есть это будущая работа будет вот такой ряд из 10 рек стоять. И вот можно выпить воду из реки, которая тебе нравится. Подобное как бы делает подобное, что вот, например, если река протечет, вода протечет по вот этой траектории реки, в которой она была, то она как бы будет вот вода из этой реки. Вот. И, в общем, будет такой бар, где можно будет наливать воду и пить из этих рек. Такой бар рек будет.